Всем хаю-хай, с вами на связи Пиковая Дама. Я меняю название канала и, конечно же, аватарку. Простите, ребята, пожалуйста, Пиковая Дама хочет поменять аватарку навсегда, может быть. Просто вы меня всегда хейтите, и мне приходится это из комментариев удалять, чтобы вы не увидели. Повторяю, мне очень-очень плохо из-за аллергии на цветов. На цветы у меня очень сильная аллергия, очень-очень сильная. Что аж умереть, блин, можно. Раньше такого не было, сейчас я не могу даже смотреть на него. Я лежу в больнице, это ужасно. Я, наверное, буду снимать гачу по 13 карт. Я очень фанатка этого фандома. Ха-ха-ха-ха, уа-ха-ха, уа-ха-ха, хи-хи-хи-хи-хи-хи-хи. Намек – это истерический смех. Мне сложно. Спасибо моим фанатам Азирету и Айсель. Всем пока-пока.